Дашенька, существует легенда, что каждый из нас на этой земле ищет свою вторую половинку, но далеко не каждому суждено ее найти. И действительно, как непросто в этом сложном мире встретить человека, который любил бы, ценил бы, недостатки прощал и радовался бы достоинством. Судьба подарила вам потрясающий подарок. Она дала возможность вам встретить друг друга и одарила вас любовью, самым ценным даром в жизни человека. И только от вас зависит, сохраните ли вы ее на протяжении всей вашей долгой, счастливой семейной жизни. И вот здесь вот слева уже подпись замужней женщины. Где же бурные овации? Вячеслав, ваша очередь. Ну и как всегда не жалеем рук. И сейчас в присутствии всех ваших близких, с вашего одобрения и согласия, я объявляю вас мужем и женой. Woo!